Мы приехали в Ульсан, и это обзор на наш номер. Номер уже победнее, как будто бы такой обычный бизнес-отель. Вот тут у нас стол, телек, надеюсь, будет Netflix. А здесь у нас телефон. Здесь, я не знаю, не думали, что готовить будет или еще что-то. И зацените, главное. Смотрите, этому японскому унитазу мы не удивляемся. Кстати, на самом деле тут не японский, ну как бы не наш стандартный смыв, а американский. Это когда вот этот вот вакуум всасывает. Зацените, что тут. Давинос. Тут все полностью. Hand wash, body lotion. Вот тут вот всякие, ну вы видели. Короче, надо отливать себе в дальнейшую поездку. Вот, ну так вот, ванна тут, видите, не душ. Это я. Вы спросите, а где же Влад? Ну и все, обзор закончен. Так, мы в Ульсане позавтракали и уже приехали на нашу первую локацию. По мосту идем, опять море видим, Влад фотографирует. Ульсан как-то здоровый город. Я его ассоциирую с Екатеринбургом. Это самый производственный город Кореи. Вот-вот, смотрите. Я по мосту иду. Он трясется. Мы все там же. И показываю вам пещеру. Если вы в жизни никогда не видели пещеру, вот пещера. Вау! Мы дошли до того моста, который я видела на картинках. Но по факту первый оказался мощнее. Этот мост такой переходной между большим островиком и маленький. А тот был прям подвесной, качался. Здесь даже страха не испытываешь. Но все равно красиво очень. Мы добрались до финальной точки этого парка. Какая красота. Вот он, финальный пятачок, который дальше никуда не идет. Я поняла, что мне нравится природа. Кажется, мне не нравятся большие города. Мне нравится вот такое. Мы пытались пробиться в музей китов, но оказалось, что он работает до 6. Мы приехали в 5:30 и женщины кричали втроем. После 6 он фри. И мы пытались понять, он либо бесплатный, либо освободить надо будет после 6. Но нам так и не продали билет, поэтому мы уехали и приехали в Ульсанский большой парк. Вот вам показываю такой пруд, если видно его. Травка, пруд, подсветка пруда, беседка. Вот такая красота. Большой. Большой. О, как светло. Мы продолжаем наслаждаться жизнью, есть. Пришли в какую-то местную забегаловку вот такого формата. Но у них есть планшеты. Мы заказали какой-то плата морепродуктов, нам притащили кастрюлю с ним. И вот этих вот дополнительных закусок просто так. Ну и пиво. Так что сейчас откроем платы, и как увидим. Но нет, не сейчас. Нам дали вот таймер. Сказали пи-пи-пи. Ну вот, мы все поняли. Пи-пи-пи. Надо будет открывать. Вот такая у нас похлебка на сегодняшний вечер. Так, подписчики. Ну, как вы видите, мы уничтожили 95% нашей похлебки. Что я могу сказать? Это было вкусно.
Но это не прям топ-1, топ-2, топ-3. Если вы в целом такой человек, который ест все, то попробовать точно стоит. Но если у вас есть какие-то предвзятые отношения к морепродуктам, то точно нет. Был вкусный мой любимый вот эти рыбные палочки, которые были чук-чук-чук, такие вот. Рисовые топоки. Гребешки были очень вкусные. Ну вот мидии и вот эти вот странные ракушки тоже хорошие. Так что попробовать стоит, но не топ-1. Спасибо. Мы переместились в следующее заведение с коктейлями. Опробируем корейские коктейли. Я попробовала свой. Он просто супер. Как я всегда прошу в наших российских заведениях. И нам принесли вот просто вот эти вот сухие коралики соленые и очень вкусную шоколадку вот такую вот. Тут можно заказать песни, я написала, проверим, включат ли они мои песни. Обновили, представляете, мы поели, нам обновили, то есть там чуть-чуть оставалось, нам новую принесли. Это что такое? Корейцы, вы богатые, скажите честно, что вы можете вот так вот просто принести. Они включили песню, которую я просила. Вторую песню, которую я просила. Мы заканчиваем с Ульсаном и переезжаем в Кёнджу. Сейчас идем на автобусную остановку междугороднюю. Ехать всего час. В Корее распространены вот такие зонтики на пешеходных переходах, которые от дождя и от солнца спасают. Как вы заметили, погодка вообще супер. Изморозь, как мы любим. Это все потому, что нам скоро всего. Все, встретимся дальше в Кёнджу. Вот такие VIP-автобусы в Корее. Мы шли и пытались найти завтрак в Ульсане. И просто зашли в рандомную кофейню. Мы тут одни. Тут как будто бы супер симпатично. И уверена, должно быть супер вкусно. Мы не в Ульсане, мы в Кёнджу. Мы пришли на наше первое место. Это гробница. И здесь мы в реконструкции этих гробниц. Как они выглядели внутри. Тут можно посмотреть, как, из чего они состояли. Там, перед тем, как ходить здесь, нам сказали посмотреть видео. Там был рассказ на английском. В общем, интересно. Интересно. Гляньте, придумали-то как, а? Мы сидим, мы не на море, представляете? А не он, нам волны под ноги. Не идет волна что-то. О, сейчас это зальет. Один не залила. Ну, давайте, последний. О, пошел.
собирать ноги. Достаточно такой инновационный музей. Тут чисто видео всякие, какие-то компьютеры, можно тыкать, смотреть карты. Вон там тоже что-то можно тыкать. Деньги просят, ё-моё. Нет, шутка, не деньги. Тут зум-ин, зум-аут. Короче, вообще нормально постарались. Все, я посветила, оно пикнуло. Вот тут такое, тут крутить. И вот я кручу. И о, и все, и поменялось, все. Все крутится. Какая-то история. Ну, полный интерактив, полный. О-о-о. В другую сторону крутится. О-о-о. Просто какое-то новшество. Никак, так прям тыкать. Сейчас я прям приду и по экрану тыкну. О. Вообще. О. Ну это вообще, ну додумались, блин, ну додумались. Полетели, оп. Лошадки поскакали куда-то. Буквы Ж летают. Танцуют люди. Лошадки поскакали. Ну все, вы поняли принцип. Это я и мои друзья. Мои братки. Такие вот каменные человечки. Вот эти курганы как выглядят. Затерялись в Кёнджу. Что у нас тут? У нас тут туалет. Туалет обычный, кстати, вообще, без подогрева сидушки. Я. И такой номерочек, похож на японский, потому что вот я зашла, и вот конец. Зачем-то тут целый куст искусственных растений. Приятная музыка на фоне. Окошко и кровать. Вот и все. Больше нечего показать. Вышли в Кёнджу на поиск еды. И тут так хорошо. Тут так много красивых, симпатичных заведений. И тут в целом город такой одноэтажный. Сейчас я вам поснимаю симпатичные заведения. Вот такие вот. Ну, это не едальня. Короче, ждите симпатичных едальни. Вот пример кофейни. Угадайте сейчас, куда мы пойдем. Наш улов. Я за этим облачком с Сеула охотилась. В Сеуле давали 3 попытки за 3000 вон, а здесь 6. Я выиграла. А вот такой вот говнюшку, кошелечек выиграл Влад. Смотрите, какой тут даже Олив Янг красивый. Ну вообще, Кёнджу топ. Вот, смотрите. Как? Вкусно? Нормально? Ну, как бы сладко. Сладко. Это гробницы, которые мы видели днем. Видите, Корея готовится активно к ОПЕКу в 2025 году. 29 октября он будет. Поэтому они здесь все украшают. И вот продолжаем вот эти красивые заведения на них смотреть и искать, где нам поесть. Вот такую красоту нам принесли. Кстати, в Корее очень сильно распространены вот такие кафешки с сладостями, десертиками, но не с там сэндвичами. Вот это наша такой тема из завтраков. Поэтому мы сейчас вот это едим, а потом еще идем и ищем сэндвичи. Мы вчера не закрыли Владов вопрос с димсамами, поэтому как только мы поели сладости, мы сразу пришли вот поесть пельмешек.
Все, Влад уже на низком старте. Я уверена, все будет вкусно. Все. По такой красоте опять гуляем. Это наши, что, любимые гробницы. Тут в целом в Кёнджу их дофига и больше. Вот Кёнджу рекомендую жестко. Надо съездить. 70 километров от Пусана. И вот такая красота. Одноэтажный город. Тут много туристов. В отличие от Ульсана. Соответственно, что-то же они тут находят. Вот. И мы это нашли. Вот красоту такую. Тут уже осень. Видите, у нас опять дождика, изморозь такая. Но погодка все равно сильно не портит впечатление. Только я выключила видео, и тут смотрите, как будто бы айва или груша. Вот тут вот хурма, просто целую кучу хурмы в этом садике. Хватай и ешь. Вот пришли посмотреть на рабочий стол. Вот такой вот рабочий стол. Внимание, очередная красота. Еще и на фоне гор. Хорошие, качественные, зеленые гробницы. Вот бы так помереть красиво, а? Это древняя обсерватория. Состоит из 362 камней, символизирующие количество солнечных дней. Но они не знали, видимо, что их больше. Хе-хе. Здравствуйте. Хотя, может, солнечных. Это когда солнце. Но хочу его расстроить, потому что солнце здесь тоже не 362 дня. У нас новая точка. Кёнджу – это столица государства Сила, которая была на территории Кореи. И, соответственно, вот это дворец, беседки, прудик искусственный. Это вторая резиденция короля, запасная. Он попросил построить, ему, конечно, построили. Сделали искусственный прудик, сделали искусственные такие острова. Дворца к нашему времени не осталось, а вот такие беседки, ну стопудово они называются не беседки, вот они остались. Красота. Сегодня у нас какой-то день школьника корейского, их очень много, такое чувство, как будто они пришли на экскурсию и просто тут все громят, шумят. Мы сбежали в уголок, чтобы снять этот познавательный ролик. Так, это мост Вольчондё. Со стороны выглядит он вот так. Так выглядит мост, когда по нему идешь. Все вот это расписное. В целом видим, да, что какая-то культура росписи, она единая по всей Корее. Зеленая основа и какие-то орнаменты. Мне кажется, в Японии было как-то поразнообразней. И вот такой вот вид на местность с моста. Мост был построен все еще в эпоху Сила, разрушен. И начиная с 2008 года по 2018 его заново отстраивали по историческим картинкам, образом, в общем. Так что это новодел. Смотрите, если вы не знаете, что это за желтая трава, такая высокая, я вам скажу. Это рис на последней стадии своего созревания. Да-да. Так что скоро этот рис будет у вас в роллах. Мы все еще в Кёнджу продолжаем любоваться красотой. Мы дошли до каких-то дач, где садят капусту. Как будто лягушка сейчас квакнула, чтобы посмотреть на вот эту. Посмотрите, в какой мы очередной прекрасном кафешке с таким шикарным видом. Я ем булку со столовки, колбаса, сыр. Зато вот так вот.
Посмотрите, опять очередная прекрасная кофейня в Корее. Мне кажется, вообще, если хочешь открывать кофейню у нас, надо съездить в Корею, чтобы вдохновиться вот этой всей историей. Тут прям 90%. Все стильно, модно, молодежно. Она опять с красивым видом. Мы продолжаем ходить по кофейням. И здесь у нас есть вот такие вот сладости. Чай, который можно послушать, понюхать и потом выбрать, какой будешь. Я выбрала хурму и просто чай. Вот она моя хурма и чай. Продолжаем чревоугодие. Мы сходили, уже поели кореан барбекю. Но я вам не сняла. Ну, пришли дальше есть. Вот здесь я супчик такой заказала. Это кориандр, он же кинза. Угу. Кока-колу зеро решила выпить, а не пиво, чтобы вот это все уложилось как-то. Вот так вот. Попытались уничтожить в два рта, но так и не смогли уничтожить. Это был вкусный супчик. Мы рекомендуем это место. Мы сегодня с утра пельмешки тут и ели. Влад продолжает уничтожать пельмени. И еще впереди у него пельмени. Лежали, смотрели очень странные дела. Долежали до 12:30 и решили погулять. Вот. Посмотрим, может, что-нибудь интересненькое с другой подсветкой будет. Вот, я сделаю сейчас вот так. Никого нет. Бежит марафон. 10 метров. Добежал. Вот эти гробницы не подсвечиваются. Из хорошего нет изморози. У нас же будет ОПЕК. У нас в Корее. АТАС. Вот это не российский флаг. Они его наоборот положили. Йо. Почему? Ну сначала. Что они вообще? Это не российский флаг. Лучше не трогай. Это российский флаг. Все хорошо. CCTV записала. Вы думаете, откуда музыка играет? Вот от вот этих фотобуток. Тихий-тихий город и только вот эти фотобудки с музыкой. С разной. Вот наш номер. Вот школа ремонта. Просто тут делают номера. Славная погода, а это значит, мы уезжаем из этого города, потому что когда мы здесь, всегда изморозь и все такое. Мы оставляем за собой хорошую погоду. Мы уже позавтракали в Макдональдс, ждем такси, чтобы поехать на остановку поезда, чтобы доехать до Сеула. Ночка сегодня была отстойная, потому что в 7 утра решили наш отель пошуметь, сделать школу ремонта и сделать ремонт на всем этаже, видимо. Ну, это прикреплю видео, смотрите, но это, конечно, шок. Отель жестко не рекомендую. Смотрите, какие миленькие эти машинки-доставщики в Макдональдс. Вот, все, так что все, встретимся мы в Сеуле. Сейчас думала монтировать ролик в поезде до Сеула, но, кажется, буду спать, потому что с 7 утра мы не спали, а легли где-то в 3. Все, доброго ночи вам, доброго дня.